Медвежонок принес егерю старый сапог. Когда тот заглянул внутрь, он посидел от ужаса. В мае 25-го года к избушке Степана Аркадьевича повадился ходить необычный гость. Жил старый егерь на кордоне у самого Кранотского заповедника, неподалеку от Озерновского. 10 лет назад похоронил жену. Она умерла от болезни, а в городе без нее оставаться мочи не было. Дети давно разлетелись по своим жизням, звонили редко, да и какая там связь в тайге? Вот Степан и ушел в лес. Жил тихо, собирал грибы, слушал природу. А тут медвежонок. С виду нет и года. Сначала просто топтался на опушке, принюхивался, а потом осмелел и подошел к самому крыльцу. Степан мужик опытный, знал, где пестун, там и мамка рядом бродит, шутить с этим нельзя. Но малыш смотрел так, будто выпрашивал гостиниц. У егеря из сладостей была только банка сгущенки. Зачерпнул ложку, протянул осторожно. Тот слезал и с тех пор стал заглядывать каждый день. Ближе к июню по округе поползли нехорошие слухи. Пропал человек. На границе заповедника нашли брошенный внедорожник с пустым прицепом под квадроцикл. Машина простояла уже неделю. Местные туда соваться не рисковали. Чужаков здешние медведи не прощают. Степана, как лучшего следопыта, попросили помочь с поисками. Прочесывали тайгу неделю, все без толку, как сквозь землю провалился. А потом наступило то самое утро. Степан проснулся от глухого стука в дверь. Выглянул в окно. На крыльце топчется его мохнатый приятель, а в зубах держит что-то темное. Бросил свою ношу, облизнулся в ожидании сгущенки и отбежал в сторону. Егерь вышел на крыльцо, присмотрелся и похолодел. Это был тяжелый трекинговый сапог, а внутри — обглоданная человеческая стопа. Степан пулей влетел в избу и еле как дозвонился до участкового. Стало понятно. Чужака задрали, а медвежонок просто притащил интересную штуку к человеческому жилью. На рассвете Степан, участковый и пара крепких мужиков из местных уже шли по следу. У старой берлоги в чаще они наткнулись на растерзанные вещи. Медведей, слава богу, рядом не оказалось. Зато в кустах нашлась разгадка. Спрятанный квадроцикл, браконьерские капканы и заряженный карабин. Этот человек пришел сюда не природой любоваться. Судя по следам широких шин и брошенным оберткам, браконьер несколько дней выслеживал добычу. Он подобрался слишком близко к логову. Медведица, услышав рев мотора и почуяв вооруженного чужака, просто защищала своего малыша. Обычно медведи, напавшего на человека, неминуемо отслеживают и отстреливают. Но тут Степан уперся намертво. Он выложил перед полицией капканы и карабин погибшего. Он пришел их убивать. Она спасала детеныша. Животных трогать не дам. И ведь отстоял. Доказал, что это была чистая самооборона и защита потомства. Медвежью семью оставили в покое, дав им шанс жить дальше в своей дикой стихии. А странная привычка у медвежонка осталась. Малыш так и таскает Степану всякие найденные в лесу вещи. То ржавую банку, то кусок старого брезента, то потерянную кем-то перчатку. Меняет свои сокровища на ложку сладкой сгущенки. Сапог тогда был просто первым трофеем в этой игре. Сейчас в тайге снова тихо, и каждый вечер старый егерь ждет на крыльце своего мохнатого друга.